Чувашский государственный театр оперы и балета готовит в новом 62-м сезоне много подарков для жителей и гостей города на Волге. О том, что ждет чебоксарцев в новом театральном году, рассказали директор Валерий Клементьев, художественный руководитель Максим Жучин, главный дирижер Ольга Нестерова, художественный руководитель балетной труппы Данил Салимбаев и главный художник Валентин Федоров. Стоит отметить, что этот год будет богат на премьеры и интересные проекты. Особенно радует возвращение на сцену уникальных спектаклей. Это мистическая опера «Сказки Гофмана», ставшая в свое время настоящим прорывом для театра и не теряющая актуальности и по сей день. Именно она откроет новую страницу в истории театра 10 сентября. 16 сентября зрителей ожидает премьера монооперы «Человеческий голос». Это синтез драматического спектакля и оперы. Главная тема постановки – переосмысление одиночества и пустоты. Героиня – собирательный образ покинутой женщины, погрузившейся в мир своих фантазий и страхов. Зрители смогут насладиться звучанием чудесного сопрано заслуженной артистки России, народной артистки Чувашии Марии Елановой. И, конечно же, многие театралы с нетерпением ждут ярких фестивалей оперного, балетного, фестиваля оперетты и фестиваля чувашской музыки. Мы расширяем наши возможности. То есть, если мы, вот, например, на оперный фестиваль мы могли пригласить, в силу, опять же, финансовых каких-то моментов, только вот наших ближайших соседей, то теперь мы стараться будем приглашать коллективы полноценные. Это оркестр, и хор, и солисты. То есть целые спектакли привозить в рамках фестиваля. То есть у нас все-таки мы стремимся сделать и в опере, и в балете, чтобы этот фестиваль был не просто, где приезжают солисты, участвуют в наших спектаклях, тоже, конечно, несут свою трактовку образов, но все-таки мы стремимся к тому, чтобы приглашать целые коллективы, потому что это хочется посмотреть всегда, и зрителям это интересно, как это делается там-то или там. Продолжается творческое сотрудничество с Чувашской государственной академической симфонической капеллой под руководством народного артиста Российской Федерации, заслуженного деятеля искусств Чувашской Республики и Российской Федерации Мариса Яклашкина. Именно благодаря такому объединению удается воплощать в жизнь новые интересные идеи. То есть мы все время находимся с Марисом Николаевичем в контакте, творческом контакте, где мы обсуждаем массу планов, в том числе и гастрольных. И мы понимаем, что если какой-то проект мы не можем, например, осуществить своими силами, либо это будет, так сказать, мы хотим все время сделать как-то это более лучше, масштабнее, объединяя усилия двух коллективов, мы, я думаю, добиваемся этой цели. И вообще просто интересно, это у нас идет такой взаимообмен творческими идеями, и мы учимся друг у друга. Это замечательно. И мы в прошлом сезоне осуществили такой совместный проект, посвященный строителям Сурского рубежа совместно с академической капеллой. Тоже это была очень приятная, такая трудная, но очень приятная и результативная работа, что важно. С нового сезона стартует проект «Воскресный абонемент», в рамках которого каждое второе воскресенье месяца на чебоксарской сцене будут выступать гости из Большого и Мариинского театров. Уже 12 сентября зрителей порадует балет «Лебединое озеро» с участием солистов Большого театра, лауреатов международных конкурсов Антонины Чапкиной и Фауда Мамедова. В спектаклях, которые будут проходить каждое второе воскресенье, Максим Юрьевич уже сказал, будут солисты Большого и Мариинского театра. Так вот, в октябре месяце мы приглашаем наших зрителей на абонемент, и состоится спектакль «Севильский цирюльник», опера Россини. Этот спектакль давно не шел на нашей сцене, и мы очень рады, что партию «Альмавива» исполнит солист Большого театра. В ноябре месяце, второе воскресенье, у нас будет исполняться балет «Спящая красавица», также с приглашенными солистами. В декабре месяце мы предлагаем в программе абонемента оперу «Травиата». И в январе мы предлагаем в программе абонемента рождественский концерт, на который также будут приглашены солисты Большого и Мариинского театра. Ну а юные зрители от 14 до 22 лет уже могут посещать театр в рамках проекта «Пушкинская карта». Главное не забыть оформить ее, чтобы не пропустить интересные постановки.